Еще. Да. А, Вы а, считали его а. своим юристом, а он консультирует. Апчи! Давай. В частности, А. консультируете Ну, покажи, как ты врача, делаешь. как решить наследство Делай. вашего сына, Варя. Именно с этим человеком консультируете. Апчи! Какая Ну, интересная сделай. Да. Ну. Колокомот. Как ты чихаешь? Апчи! Апчи!